В голове мысли мельницы, дни перемалывают, в которых тебя так и не встретил. Ты будто пленница моего поезда запоздалого, рассекающего весенний ветер. Я один знаю, куда он тебя везет. Для тебя это направление неизвестное, и все вокруг незнакомо. Проводник ароматного чая нальет, расскажет историю интересную о том, как его ждут дома. Так что, девочка, слушай истории, коротай время душевными разговорами на пути к загадочным неизвестностям. Мой поезд везет тебя к морю, высоким зеленым горам и новым ценностям.